Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто имеет виды на вас? Кто на вас глаз положил? Давайте посмотрим, кто это человек. Ни о ком не думайте, песочек все покажет сам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть жизнь будет моими руками. Что сейчас можно снять? Холодный мужчина. Холодный знак. Либо воздух, либо вода. Вот в его гороскопе либо воздух, либо вода. Воздушный знак, водный знак. Холодный, внешне холодный, молчаливый. Такой весь, знаете, обладатель какой-то сдержанной красоты, назовем это так. Да, для мужчин, конечно, понятие красоты, оно относительное, но тем не менее у него строгие черты лица, четкие черты лица. И, возможно, глаза у него какие-то вот серые, стальные, голубые. Но вот холодный цвет мне почему-то от него идет. Холодный. Любит темные цвета в одежде. Не любит там всякие пестрые вещи, разноцветные вещи. Вот как все время в темное одевается. Вот холодный взгляд одевается в темное, кажется отстраненным, таким строгим, недотрогой кажется. У мужчины, у этого, как есть кто-то, как слушается его, в подчинении находится. В подчинении. А еще я вижу, что вы недавно общались с этим мужчиной. У вас встреча была, либо разговор какой-то, либо просто поприветствовали друг друга. Вот, буквально недавно, может быть, несколько дней назад, может быть, несколько часов назад вы с ним говорили. Парой слов точно перекинулись. Либо «привет, пока», либо даже вот он у вас что-то мог спросить, и вы вот как немножко пообщались с ним. Мужчина, который то пропадает, то появляется, то его вообще не видно, не слышно, где он, что он, то он прям вот он. Везде, куда ни пойдешь, везде и он. У мужчины достаточно сложный характер, у мужчины достаточно непростая история жизни. Прошлое какое-то очень темное, он его еще туманом закрывает, чтобы вообще никто не увидел. Есть еще у него такая особенность, он очень страстный человек, прям безумно страстный. Он как раб своих страстей, да, есть же такое высказывание. То есть внешне такой холодный, отрешенный, да, но внутри там такое у него происходит. В интимной жизни очень хорош, прям очень хорош. Он и опытный, и умелый, и с достоинством у него там все более чем в порядке. Этот мужчина, просто от него веет каким-то благополучием, серьезностью и почему-то строгостью от него веет. Вы к этому мужчине относитесь либо отстраненно, просто, да, знакомый мужчина, интересный, симпатичный, но просто знакомый, либо вам нравится этот мужчина, но вы почему-то считаете, что нет, не мой вариант. Либо считаете, что он не свободен, да, что вы не в его вкусе, не в его интересе. Он, кстати, еще тот тихушник, он умеет маскироваться, он умеет прикидываться, да, умеет быть таким прям шпионом, да, которого невозможно раскрыть. Темное прошлое. То, как он выглядит сейчас, разгадка этого именно в его прошлом. Сейчас давайте карты возьму, прям тоже интересно стало, что за шпион такой. Что за шпион вам достался? Покерфейс у него. И знаете, вот так еще показано, что его сердце, оно только для вас стучит. Это даже не просто имеет виды, это не просто глаз положил, это уже влюбился. Этот мужчина влюбился, сердце только для вас стучит. Других женщин в его сердце нет. Даже если есть какая-то женщина рядом с ним, к ней он абсолютно равнодушен.
Что у него в прошлом? Что за тайну он скрывает? Что за тайну он скрывает? Что за тайну он скрывает? Развод, потеря. Здесь он был счастлив в своем прошлом. Ну, либо, смотрите, родители развелись, и жизнь покатилась, и ему пришлось быстро повзрослеть, стать таким серьезным, закрытым. Может, боится чувств, да, может, родители там любили, а потом раз и разошлись. Для него это был большой удар. Ну, как урок какой-то вынес, урок, мудрость какую-то обрел. Но урок, если и был, то болезненный. Либо у него была семья, и там как-то вот очень резко все это ушло. Развод как-то мне идет, состоялся. У кого-то еще может отыграться, что он овдовел. Может быть, ну, как рану такую незаживающую получил, когда вот любимую женщину потерял, да, когда ушла из жизни любимая женщина. Потому что показано, что было счастье, да, был счастлив этот мужчина, а потом как-то резко в один момент все это исчезло. Тайна. Может, он боится любить, может, он боится признаваться в любви, в чувствах. Вообще, в принципе, кому-то испытывать любовь открыто, да, потому что он помнит, как это все плохо может закончиться. Ну, давайте посмотрим, будет ли он к вам проявляться, потому что здесь я не вижу его проявления. Еще раз говорю, он очень закрытый человек, он такого тут тумана нагнал в мою отсыпку, что просто вот не подкопаешься. Почему-то он считает себя чудовищем, а вас считает красавицей. Да? Он такой, ну, типа, грозный, страшный мужик, а вы такая изящная, тонкая, ранимая девушка. Вот еще так он видит. Считает, что он вам жизнь может испортить. Будет ли он проявляться? Я же говорю, тайна. Он навел туман, он прячется. Но если и будет проявляться, то только очень и очень серьезно. Туман. Вот туман, девочки, ну что тут скажешь. Намерения очень серьезные, создание семьи. Но пока не видно. Почему он к себе так относится? Почему он считает себя чудовищем? Откуда это у него? С какой стороны навеяло? Люди так его называют. Общество, сад, да, от людей пришло. Люди его так называют. Либо о нем какие-то слухи ходят, либо разговоры какие-то ходят. Может быть, неудовлетворенные женщины его так называют, которые виды на него имели, а он им отказал. Ну, почему-то чудовище. Он чудовище. Давайте посмотрим, чего вам ждать от этого мужчины. Пока я карты не спрятала, да? Чего ждать? Ну вот между вами что-то есть, вот как дверь закрытая. Чего ждать? Ну, пока стабильно будет смотреть, следить. Может с вами общаться, но украдкой общаться. Ну, по чуть-чуть, я имею в виду, да? Но так, что прям действовать, пока не будет какого-то шанса, возможности, он не будет. Не будет. Я же говорю, между вами дверь, и дверь закрыта именно с его стороны. Он боится эту дверь открыть. Он боится. Возможно, да, если бы он проявился, вы бы ему не отказали. Но нет, он закрыл эту дверь, он пока ее не открывает. Может быть, он еще не готов. Может быть. А может, он никак не может приготовиться, решиться и переступить свое прошлое, да, от него отказаться. Но с таким мужчиной вы точно не пропадете, потому что он человек и слова, и дела. У него нет каких-то там прям серьезных недостатков, ну, кроме скрытности, да, потому что скрытность — это тоже прям серьезный недостаток. И если у вас есть отношения с другим мужчиной, то он не полезет в семью, он не будет разрушать чужие отношения, даже любя, даже безумно любя. Он не полезет и не будет разрушать ваши отношения с другим мужчиной. Может быть, вы с кем-то общаетесь, встречаетесь, либо, ну, как бы там даже в шутку, может быть, да, типа у вас пара есть. Ну, а может, вы действительно замужем, и он не полезет в эти отношения. Вот
прошлое. Прошлое, конечно, это серьезный камень преткновения, и очень часто бывают люди хорошие, но с травмированным прошлым, и с ними очень тяжело. Вот и с этим персонажем тоже тяжело. Вот смотрите, он давно уже положил на вас глаз, он давно уже в вас влюбился, но он все это время имеет какую-то колоссальную выдержку, нездоровую, нечеловеческую, да, он скрывает эти свои чувства, он тренирует свои чувства. Смотрите, вот когда он пропадает, вообще пропадает, это он тренирует свои чувства, он сам себя заставляет не подходить к вам, да, не видеть вас, он запрещает себе видеть, он тренирует свои чувства. Но сложный, он сложный по характеру человек. Я говорю, холодный воздух продуманный, либо вода может в лед превращаться, да, когда надо. Ну, что есть, то есть. Так, стоит ли вам на что-то надеяться, либо нужно ли вам вообще это все? На самом деле, я скажу так. То, что ваше по судьбе, оно от вас не уйдет. А то, что не ваше, то и не ваше, то вам и не надо. Такой персонаж. Так, еще один человечек тут у нас есть, который глаз на вас положил. Но тут прям совсем без вариантов. Сейчас объясню почему. Потому что этот мужчина, он глубоко женат. И что-то мне подсказывает, что он женат на вашей знакомой, приятельнице, подруге, либо родственнице. От этого мужчины вы точно чувствуете, что он на вас виды имеет. Он даже, наверное, не особо этого скрывает. Ну, либо когда вы вместе в приватной обстановке, он может себе там лишнего позволить. И ухватить вас может, и какие-то, знаете, намеки делать, может быть, не совсем логичные, приличные. Но вот за шутками он скрывает свою боль. Я так понимаю, что он женился по наивности, либо по залету. Ну, девочки, что есть, то и говорю. Наивность, это значит, его женщина просто вот так взяла в бараний рог, скрутила и говорит, все, мы женимся. Ну, либо сказала, что она беременна, а он женился, как честный, порядочный человек. Он несчастлив, он теплый, он добрый, он семейный, он шутник, он работяга, звезд с неба не хватает, но при этом очень заботливый и нежный. Но вот в жизни ему не повезло. Он живет с нелюбимой женщиной, и, скорее всего, эта женщина не особо его любит. Ну, просто увидела, что парень неплохой, думает, ну, пригодится, да. Почему бы и нет? Почему бы и нет? Пусть будет. Вот и живут они так, время коротают, да. Вот. А к вам этот мужчина действительно испытывает серьезные чувства. Вы для него муза, вы для него мечта недостижимая, далекая. Вы та, кто его, как знаете, отрада. Да? Если бы вас не было, то неизвестно, что с этим мужчиной бы было, как бы он вообще это все на себе тянул. Вот. Он очень часто прибегает к тому, что он о вас мечтает, что он прям, знаете, какую-то себе параллельную реальность рисует, там, где вы вместе, там, где у вас там любовь, счастье, там, дом, семья, дети. Ну, такое вот есть. Неразделенная любовь, и неразделенная она и останется. Потому что вы навряд ли согласитесь, да, тем более я не вижу, что вы прям испытывали к нему какую-то прям симпатию, как к мужчине. Да, может быть, как человек он вам нравится. Теплый, добрый, смешной. Ну а как мужчина он вас не впечатляет, прям совсем нет. Нет, и опять же, да, вот эта условность, что он как-то связан с вашим кругом общения, да, что вы не пойдете на это, никогда не пойдете ни за какие ковришки. Ну, тем более, еще раз говорю, как мужчина он не тянет, не привлекает. Ну, что есть, то есть, мои хорошие. Вот такая вот интересная, конечно, картина. Вот тут еще одного человека показывают, только я не могу понять, что с этим человеком. Очень похоже, что с этим мужчиной вы когда-то вот в какой-то компании были. Может быть, на отдыхе где-то, да, может быть, он там с компанией был, либо вы были с компанией, он там просто рядом был. Вы ему очень понравились, и он теперь ищет женщину, похожую на вас. А между вами, конечно, тут приличное такое расстояние. Ну, я так понимаю, что далеко друг от друга живете, может, даже и не познакомились особо, но вы очень понравились, типаж ваш понравился. И этот мужчина сейчас ищет женщину, похожую на вас. Прям, ну вот,
как вы, чтобы и ростом, и цвет волос, и цвет глаз, и голос, чтобы был похожий. Прям произвели впечатление. И вы знаете, вот сколько бы времени ни прошло, а он все равно о вас вспоминает. Вы так ему отпечатались в памяти, вспоминает, часто вспоминает. Но этот мужчина мне еще идет какой-то слишком молодой для вас. Прям разница такая, ну, ощутимая в возрасте. Может, еще из-за этого, да, так случилось. Ну, вот показывают так. Вы очень многим нравитесь, очень многим. Хоть вам, наверное, и кажется, что это не так. На самом деле вы очень многим нравитесь, и мужчины прям такие, не прочь с вами, да, любовь закрутить. Но вы женщина строгая, вы, ну, кого попало к себе не подпускаете. У кого-то еще отыграется, что вы действительно не свободны. Но не сильно вы на мужчин смотрите. Но мужчинам разных возрастов вы очень и очень нравитесь. И еще, мои хорошие, тут как подсказка вам, да, что если бы вы больше пользовались своим женским шармом, то жизнь у вас была бы гораздо проще. Ну, в плане там решения каких-то вопросов, проблем. У вас есть какая-то способность очаровывать. Даже если вы этого не хотите, вы можете любого человека очаровать. И я даже больше скажу, не обязательно только мужчин, да, вы и женщин можете очаровывать. Ну, мужчин, понятно, да, они в вас видят прекрасную женщину, такую феечку, да, хочется вам помочь, услужить. А вот женщин, когда вы очаровываете, женщины проникаются к вам каким-то сочувствием, солидарностью, да, вот какие-то такие родные чувства у женщин вызываете. Но просто вы не всегда этим пользуетесь, наверное, вам это не очень нужно, либо вы про себя просто этого не знали. Вот какое-то очарование, обладаете силой очарования. Понятно, что очарование на разных людей по-разному действует, но оно есть. Кстати, кого-то очень сильно раздражает ваше очарование. Ну, скорее всего, людей бесчувственных, бессердечных их раздражает. Они могут ни с того ни с сего как-то к вам негативно относиться. Вот. А люди хорошие, добрые, они позитивно относятся. Да, вы очень очаровательны. В этом ваша сила. И вот если этим очарованием пользоваться, то вы очень многого можете добиться. Причем гораздо легче и проще, чем сейчас происходит. Но это, конечно, ваше дело. Да? Мое дело увидеть, ваше дело принять. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.